начнем с тебя. Это, наверное, лучшая игра в твоей карьере. Э, Палка Мипила, за счет чего удалось сегодня победить Азот? наверное, потому что мы настроились хорошо, у нас было желание, мы боролись. Попали в свои броски, играли команду. Концовку хорошо сыграли, не провалились. Ну, я думаю, что мы полностью контролировали всю игру на протяжении всей игры. Все, в принципе, хорошо сыграли, поэтому вот такой результат положительный после первой половины у вас была всего лишь одна потеря. Можете сказать, что уже как-то нащупали в задней линии связки и притерли друг Ну да, мы отрабатываем на тренировках, сыграли перед этим таким вот как бы обновленным составом. Поэтому, да, уже чувствуем лучше друг друга. Поэтому так потерь мало. В принципе. Спасибо, победа. Спасибо. Дмитрий, что Сизова, почему он не вышел на игру? Сизов на игре с южным во второй половине, а, не а что? или подвернул пятку, или потянул там что-то в этой пятке. У него что-то там снизу. И он не доигрывал до матча только из-за этого, и сейчас у него какое-то там растяжение какое-то там связки. Насколько да серьезно? Ну, это пятка. А? Никто не знает, насколько серьезно, но ну, думаю, что панический. в ближайшее время он там вернется. Что скажете о матче? Удалось ли вашей команде выполнить сегодня вашу установку? Я думаю, что да, что все удалось у нас, потому что мы играли сильно командно, командно баскетбол все друг друга поддерживали. Если кто-то не пошло в первой половине, то пошло во второй половине. все друг друга заимствовали, выручали. И очень главное, что мы очень хорошо сегодня сыграли в защите. Наша задача была основная это защититься. Мы две четверти, 13 и 14 защитились. То есть это очень хороший показатель четвертая 4, -4, 4, 4 это, когда команды разыгрывается, пристреливаются а кольцам. Понятное дело, что нам больше еще Но Сегодня был акцент на защите, я считаю, что мы справились с этим. На последних минутах дали задание не рисковать счетом, тянуть время? Это было не время не тянуть время, это было задание контролировать игру. То есть надо полно и грамотно. Мы так выигрывали 16 очков в Черкасах, попались на этом. Где-то провальные минуты, когда мы с Днепром с этим отрезками мы делаем. Постарались, чтобы такого теста провального у нас не было. А насколько серьезно это у Маушеппеля? У него там растяжение мышц над икрой, под икрой где-то, ну, думаю, две-три недели, где-то так. Дмитрий, вот э, команда, нынешний наш соперник, она сумела э, в прошлом своем матче вы, говорит, так порвать ферму, довольно серьезную команду. И, в принципе, Харрис был один из лидеров. Как вы, эм, как вы строили игру так, чтобы Харрис не сумел принести своей команде большое количество очков? Вы меняли опекумов этого игрока? Южин Харрис забил нам 25 очков, По протоколу Но с этой задачей у нас был, вышел в старте Миша Галенко с задачей не дать получить, не дать разыграться ему, не дать почувствовать эту игру. Я считаю, что он с ним справился поначалу. Потом он уже начал немножко там, сил не хватает. Миша вышел, и на первые 5-10 минут, что мы играли, мы Хариса видно не было. Миша справился. У него было индивидуальное а задание в защите. А как оцените игру Тонченко? Ну, Тонченко притирается с командой. Чувствует партнеров. Партнеры, может, немного не чувствуют его. Ну, Старается, старается парень. По крайней мере он нам разгрузил немного заднюю линию, потому что у нас с ней совсем проблема. Первых номеров нету. Помог Мише Галинко вывести мяч, потом помог Толе. Разгружает, помогает нам. Как может. Пока. ну приятно, что команда даже без сезона лидера сегодняшнего сумела обыграть команду, которая в принципе пусть я аутсайдер, вот но в любом случае она довольно крепкий орешек. Но э -э, в любом случае вот интересно не было сегодня президента Жукова. Два раза, когда не было Жукова, выигрывали. В Одессе и вот сегодня выиграли. Вот скажите, пожалуйста, какие-то планы, задачи перед вами Жук э -э, в связи с тем, что у команды начались проблемы, поставил иные. Потому что был прошлый план Гарбаровский мечтал, что мы будем в призах. И в принципе это было реально. Сейчас какие-то есть изменения в целях задач на сезон? У нас цели стали более меньше. у нас есть игра, нужно ее играть. Мы готовимся от игры к игре и больше ничего компромисс не загадываем. Вот так вот у нас. Спасибо. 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 Спасибо.